Я решила свою часть выступления посвятить исключительно любви. Все у нас будет про любовь. Мне казалось, что это практически такой рассказ. Я исполнитель, для тех, кто не в курсе. Все песни чужие, но я, правда, буду объявлять. Опять-таки, уже ставшая моей фишкой, я к песням подбираю эпиграфы, тоже чужие, а программа, оказывается, моя. Вот, начнем. Песня, поначалу как-то у нас с любовью бывает все так романтично, все так позитивно, все так классно. Вот как бы он. Песня Игоря Жука, романс, эпиграф от Ольги Арефьевой. «Любить вас с вами легче, чем без вас». Романс, Игорь Жук. Мой свет пропадает, надежда на вас летит бумерангом, высокое слово. Ваш луч удивительно быстро погас, но, может, он был отражением иного. А я так наивно ловлю этот блик, минутный мираж, моментальное чудо. И ваш озаренный тем отблеском лик не вспомню никак и никак не забуду. Мой друг, не сложился наш длинный пасьянс, а в карточном доме живут постояльцы и бьют там фарфор и заводят фаянс, который не так обжигает им пальцы. Ну что ж, это было бы все не бедой, песочные замки еще не размыты. Да что там стряслось с путеводной звездой, какой ее дьявол увел из орбиты. А в мире так слепо идущим на звон монет мечей к безысходному бою, единственно зряч тот серебряный тон, что славит любовь и зовет за собою. Мой Бог — это ангел о тихой трубе, выводит сердца из безумия битвы. И мне остается молиться тебе, покуда еще что-то значит молитва.